Свиньи пришли, блядь. Худючая, блядь. До опиздения, как где-то оторвалась. Блядь, кожа и кости нахер, блядь. Пиздец нахер, блин. Давай, рыса. Кент на нее набросился, блядь, рвать на части нахер. Молодец, Кент, молодец. Бойно, ладно, все. Все. Правильно ты сделал, только не надо убивать ее, елки-палки. Ох и боец, нихуя себе, блядь. Бедная свинья, он едва на ногах стоит. Видишь, что делается, блядь. На коленях дал ей риса там. Ой, блядь, это откуда вы взялись такие? Мама мия, елки-палки. Я такого еще не видел вообще. Он, блядь, погрыз ей, блядь, шею, ухо. Ой, блядь. Ну что за люди такие? Ну ёб вашу мать нахер, блин. Сволочи, блин. Ну, целое стадо, там еще один торчит. Он хрюкает, вилки ходит. Видишь? Откуда взялись вы, свиное стадо? Один, вот еще второй, блядь, нахер. Третий получается, блядь. Ёбаный конь нахер, блин. Ой, блядь, что же это такое делается? Кента посадил на цепь, блядь, всех погрызет нахер. И что с ними делать, Роман не отвечает. Ай, блядь, едва разнял. Ну, Кент дал просраться, блядь. Ганстом вообще истерику закатил в автобусе, блядь. Пиздец, блядь.